В первомайске Николаевской области более 500 человек целый день держали в осаде окружную комиссию номер 123. Там по результатам подсчета победил оппозиционный мажоритарщик, почти в два раза опередив своего провластного конкурента. Но вскоре на сайте ЦИК результаты кардинально поменялись. А главный вещь протоколы окружкома были изъяты этой ночью сотрудниками исполнительной службы с помощью спецотряда Беркут. Люди стали стеной, чтобы не позволить вывести протоколы. Хроника событий в репортаже Елены Брынзе. Более 500 соратников оппозиционного кандидата Аркадия Карнацкого стоят здесь под стенами 132 окружкома уже третий сутки, среди них и члены участковых комиссий. Я поставила свой подпись не для того, чтобы была полная эта фальсификация. Я за те, за правильный выбор людей. Я э, хочу, чтобы была правда и э, чтобы нас не топтали. Член окружкома Елена Шкитина показывает результаты подсчетов, опубликованные на сайте ЦИК. Вот с отрывом почти 5000 голосов лидирует оппозиционный. Кандидат. А уже через несколько минут цифры кардинально меняются в пользу представителя провластной партии. Они Происходит махинация. Оттягиваются голоса от Романюка и Тулупка и плюсуются до Травянка. И через 10 минут у нас становится победителем Травянка. Надо доказать это у членов окружкома нет возможности. Накануне ночью весь док протоколы с их подписями и печатями изъяли сотрудники исполнительной службы в сопровождении спецотряда «Беркут». Поводом для этого стало решение Николаевского админсуда, куда обратился один из кандидатов, чтобы оспорить результаты выборов. На этих кадрах видно, как люди пытаются помешать «Беркутовцам» проникнуть в помещение окружкома. Милиционеры выбивают стекла в дверях и применяют свезоточивый газ. Вынести из помещения протоколы минувшей ночью судебным исполнителям не удалось, поэтому они спрятали их в одном из кабинетов окружкома. Вход туда целый день охраняли беркутовцы. Председатель окружкома в растерянности. Сейчас пытаемся выйти из данной тупиковой ситуации. Мы обращались в суд, мы обращались в Центральную избирательную комиссию. От ЦВК ответа у нас нет. Настоящие боевые действия в окружкоме разворачиваются к вечеру. Двое сотрудников исполнительной службы с сумкой, в которой предположительно находятся протоколы, в окружении сотни беркутовцев прорываются сквозь живой заслон заканчивается победой милиции. Они садятся в машины и уезжают в неизвестном направлении. В областном управлении МВД Николаева уже заявили, беркутовцы действовали в рамках закона, охраняли общественный порядок. После очередного штурма Беркута люди, несмотря на травмы и усталость, продолжают стоять здесь, под стенами окружкома. Таким образом, выражая свой протест против фальсификации выборов. Елена Брынза, Владимир Кувакин. Подробности телеканал Интер. Николаевская область.